По мнению мастеров феншуй, правильно поставленная елка способна не только подарить вам новогоднюю радость, но и принести удачу в Новом году. Что является самым ярким символом новогодних и рождественских праздников? Конечно же елка. Неважно, искусственная она или вы ее срубили в лесу. Елка, она является как бы тем символом, который напоминает нам, что долгожданный новый год вот-вот настанет. И именно под ней дети, да и не только дети, взрослые найдут самое желанное подарок. Думали ли вы когда-нибудь над тем, где именно должна стоять ваша зеленая красавица? Ведь правильно поставленная елка принесет вам в новом году удачу в той или иной сфере. Итак, что вы хотите получить? в новом году. А, любовь, деньги, карьеру, благополучие, а, удачу. Тогда ставьте елку правильно, в нужный угол. А, внимание, отсчет идет от э, того места, где вы входите в комнату, то есть от дверей. Ну, либо же, если у вас дверей нету, от той арки, через которую вы заходите. То есть карту мы на комнату накладываем так, чтобы дверь, когда вы зашли в комнату, дверь, которая у вас за спиной, она была обращена ну, на север. Таким образом, если вы в новом году хотите развить любовные отношения, сделать интимную жизнь более яркой, бурной, то елку нужно ставить в дальний угол справа. То бишь, заходите вы в комнату, и с правой стороны самый последний угол. Какие игрушки подходят для этой сферы? Ну, в первую очередь, игрушки должны быть парными. То есть это пара сердечек, пара голубей, пара лебедей. Вот. Цвета, цвета рекомендуют брать красные, розовые. Ну и, собственно, их оттенки. Вот. Также мастера рекомендуют на верхушку елки э, вешать что-то объемное. То есть это должно быть либо плюшевое сердечко, да, ну может быть одно, может быть оно сдвоенное, вот как получится. Вот. Либо же что-то из мишуры. То есть это э, не острая звездочка, это должно быть что-то такое тупоугольное, закругленное, в общем, объемное. Итак, для наглядности, если ваша задача в следующем году э, любовные отношения, их развитие, там и так далее, мы ставим елку вон в том углу, то бишь, вот я зашел в комнату, сзади меня двери, и вот э, угол справа дальний – это ваш угол. Если же ваша задача финансовое благополучие, э, то мы ставим елку в соседний угол, то бишь туда под кондиционер. Обратите внимание, карьера и финансовое благополучие разнятся. Финансы, в принципе, могут быть и наследством, а карьера ⁇ это продвижение по служебной лестнице. Чтобы продвинуться по служебной лестнице, мы елку ставим между зоной любви и зоной финансового благополучия то есть посредине. Как зашли в комнату прямо. Какие украшения нужны для зоны карьеры? Украсить елку нужно в стиле работы, где вы планируете продвинуться. То бишь ярко и эпатажно, если работа креативная. Ну и соответственно, строго, если это серьезный бизнес. Посмотрите, как украсили елку у вас в офисе. Что касается финансового благополучия, украшения должны быть акцентированы в сторону золотых или серебряных оттенков. Самыми, можно сказать, правильными для привлечения богатства, конечно, считаются монеты. Например, шоколадные в блестящих обертках. Чем больше, тем лучше. Кроме того, можно обернуть веточки елки различными купюрами получится такое своеобразное денежное дерево, которое принесет вам в новом году финансовый успех. Дети ⁇ это ближний правый угол. Если Новый год в вашей семье в первую очередь праздник детский или как вариант вы хотите в новом году забеременеть, место для елки сразу справа. Также украшайте елку. Конфеты, всякие сладости, игрушки. А если в доме есть дети, пусть они украшают елку и не нужно за ними ничего переделывать. Ну, разве что только поправить. Вот только в гирлянду вешайте самые. Все-таки самое важное решение, как бы должны принимать родители будущее или настоящее. В ближнем левом углу, как вы уже, наверное, догадались, ставят елку тогда, если хотят завести новых друзей, новое знакомство получить. Так... Наибольший эффект будет, если вы попросите всех своих друзей подарить для вашей елки какую-нибудь игрушку. А если вы хотите завести новых друзей, получить какие-то новые связи, вешайте на елку то, что у вас ассоциируется как бы с этим. То есть какую-то новую ручку, например, там от будущего начальника или, например, какую-то монету от потенциального спонсора. Однако самый эффективный способ поставить елку посередине. Таким образом, вы убиваете сразу всех зайцев. Только в таком случае символы, которые мы вешаем на елку, они должны уже как бы рассчитываться не от двери, а вешаться на те веточки, которые смотрят в ту или иную сторону. То есть, если, например, вам нужно усилить вот зону финансового благополучия, то есть на те веточки, которые будут смотреть в тот угол. Если, например, зону любви, то так, чтобы вот эти вот символы смотрели в дальний правый угол. Вот таким вот образом. Также елка должна стоять максимально прочно. Если елка заваливается в какую-то ту или другую сторону, то соответственно и все мечты ваши будут слабыми и хилыми. Если же эта елка живая, не забывайте подливать водички в песок. Если, например, бывает такое, что обстановка дома не позволяет поставить елку полноценную, то бишь вот такой вот. Ничего не отчаивайтесь, возьмите, например, там пару пушистых ветвей и поставьте в нужный вам угол, вот в вазу либо повесьте и украсьте нужными символами. Это будет иметь точно такой же эффект, как и полноценная елка.